Всем привет, с вами Артем, и сегодня я буду показывать свою полку Лего. Но давайте я уже начну. Тут у меня стоит Джек э, 14, найдите на него видео на канале, это мое первое видео. Тут есть Лего Динтика, тут есть Звездолёт старый, э, из Лего тоже, из Лего Звездолёт. И там три фигурки. Дарт Вейтер, Люк Тайвокер и Чёрный Микс Мерки. Идем ко второй полке. Здесь у нас Майнкрафт набор гримной мир и еще я поставил фигурки от Лиле это тоже найдите на канале скелет и скелет сушитель и эндермен здесь идет назад будущее это моя любимая трилогия тут идет э, лего мини фигурки 15 серия здесь идет э, два лего ниндзяго тоже лего ниндзяго от, от компании лоха и здесь у меня три фигурки Лего на ксеназе. но я сниму видео про Ланса. Идем к, фа... к третьей полке. Тут вот у нас Лего LEGO... набор, <coughs> Титановый дракон. Здесь у нас старый э, наборчик тоже. И Зверушка Кракена. Ой, не Кракен. А. Дальше у нас идет Лего Чима, не Лего Чима, не Лего Чина, а Лего Чима. Здесь у нас Машина ловал Идем к предпоследней полке, и на последней полке там очень интересно. Так, тут идет Лего Чима тоже, Машина Волков, здесь у меня три фигурки Лего Дин Динозавров и Лего Скор Машина Скорпион из, из Лего Чима. Здесь у меня, у меня идет Лего Пионикл. Здесь э, телохранитель этого, не помню как его зовут, я уже в давно забрался. Ну ладно, тут Белоник-хранитель э, вот этого, с э, паук э, с золотой маской. И Лего... как их? Я не помню. И тут паучки куча, паучков. Ну и всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и пишите комментарии. Понравилась вам? моя полка вам? И пишите в комментариях, у вас э, тоже есть лего куча. Ну и второй раз. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!